Имам Малик ибн Анас передает, что сахабы часто ели ячменную кашу. Она была легкой, питательной. В книге сказано «Кану ятазау адуна биссауики фис сафари». Они часто брали ее с собой. Каша называлась сауик. И неудивительно. Сейчас в наше время это прекрасный фитнес-завтрак. Легкая, питательная, много клетчатки, очень мало сахара. Попробуйте, и вы почувствуете стабильность энергии без изменений.